Чихать. Чихать. Цветок. Запах. Аромат. Пыльца. Подмышка. Вонять. Вонь. Запах. Благовоние. Отдушина. Запах женщин. Вонь. Воняет. Подмышка. Запах. Благовоние. Ромашка. Запах. Благовоние. Дух. Мужик. Мужик. Мужского рода. Прости, пожалуйста. Песня, тычинка. Я не могу назвать это слово. Да, вот именно это слово мы не можем назвать. Давай пропустим это слово. Благовоние. Ты Кого-то убивает, а тогда, потом пахнет. тогда вопрос, что ты нюхаешь? Пахнет цветок. Пахнет цветок. Все время. Блядь.